обычный. О, кайф. Можешь подсветить вот просто прямо и на рельсы. Вот туда этот, подальше. Вот так. О, давай, наверное, с ногами. Был бы у меня фонарик на 4000 люмен, он бы осветил весь лес. Я 2 таких фонарика въебал. Представь, 6 тысяч рублей 2 раза. 12к. Ну, отлично, да. Так я еще один куплю. Ну и правильно делаешь.